Привет всем! Посылочка у нас наклюнулась. Меленькая. Сейчас посмотрим, что это. Без трека. Ага. Уголочек HDMI. Купил я телевизор. А шнурки, HDMI-евские, краткие. Вот еще жду шнур 3-метровый. 3-метровый. А то вот с компьютера, с пола и до телевизора стандартных, с большим натягом идут, они. Чик-чик. Надо было, конечно, вот такой. Он, в принципе, наверное, вот такой и есть. Всем привет. Сегодня вот тоже в почтовом ящике нашел. Открыл. Там лежит 2 пакета. Так, Чина. Шел, значит, тоже очень долго. Монголия, Улан-Батор. Вообще, китайцы стали чудить. $2. Ага, точно, то, что я ждал. Заказал я его в декабре. Сегодня 7 февраля. Уже не думал, что его получу вообще. Так, это кабель HDMI 3-метровый. Я его хочу на телевизор себе поставить. Приобрел телевизор. Стоит он. Когда буду цеплять этот кабель, я покажу. Нож острый. Я покажу, для чего. А так кабель стандартный, он в натяг идет. Вот еще я заказал для него. Возможно, или к телевизору, или к компу. Вот этот уголочек поставлю. Может быть, еще один закажу, посмотрим. Тоже копеечная штучка. Оп. Посмотрим, что у нас. Пригодится ли вот это вообще. Да, я думаю, пригодится. Да, пригодится. На этом все. 3 метра. Замерю. Должно тут 3 метра быть. Покажу. Буду ставить пока. Так, сейчас буду подключать вот этот кабель и, возможно, вот этот уголок. Кабель 3 метра. Потому что от телевизора до компа комп стоит внизу стандартного кабеля, впритык, в натяг большой. Это сейчас попробую. О, за глаза. Отлично. Так, и уголок. Посмотрим, пригодится он или нет.
Такой вот уголок. Блин, как же неудобно-то, как же неудобно. Есть. Так, уголок сюда пойдет, если... Нет, сюда не надо, на комп пойдет. Ну ты, конечно, это я круто взял. Ну зато... Это у меня аэромуш подключена. Так. И сейчас через уголок подключу к компу. Так, включаем. Включаем мышку. Такая вот у меня. Блин, против солнца не видно ничего. Есть. Есть, так что мы тут можем включить. Вот, перетаскивается все. Второй монитор типа. Ну что мы тут включим? Что-то, блин, качество я не понял. Вот, все видно, сейчас я звук включу. Есть тут.
Вот все, Паша. Так, ну, в общем, ставим лайки, подписываемся на канал. Пока.